Меня зовут Маврин Артем, я из города Калуги, представляю фирму «Камин». И я хотел бы поделиться нашим опытом разработки мобильных приложений на 1С. Прежде чем делиться опытом, давайте вас познакомлю с нашими приложениями. Первое приложение — это личный кабинет сотрудника, и написано оно для нашей конфигурации 1С Камин зарплата версия 5.0. У нас уже давно была идея создания личного кабинета, где сотрудники могут зайти, получить всю информацию прямиком из бухгалтерии, не отвлекая при этом сотрудников бухгалтерии своими вопросами: а можно мне справку 2 НДФЛ, а сколько у меня осталось отпусков и так далее и подобное. Первое, что приходит на ум, это создание веб-приложения, которое будет обмениваться данными с конфигурацией. Но так как организаций, пользующихся нашей зарплатой, очень много, сотрудников еще больше, создаются некоторые трудности при идентификации организации сотрудников и обмене данными. Может быть, даже эти проблемы можно решить, но нам хотелось какого-то более простого, красивого, безопасного решения нашей задачи. И мы подумали, а почему бы не сделать личный кабинет сотрудника с помощью мобильного приложения? Действительно, почему бы нет? Ну, мы взяли и сделали. Так появилось наше первое мобильное приложение «Личный кабинет сотрудника». И, как я уже говорил ранее, он работает вместе с нашей конфигурацией 1С Камин зарплата версии 5.0. Из него мы можем получить справку 2 НДФЛ, информацию об остатках отпусков, получить расчетный листок за выбранный период, либо произвольный запрос в бухгалтерию. Что значит произвольный запрос? Ну, например, мы пишем в бухгалтерию: «Леночка, давно не было зарплаты, когда она будет?» Отправляем и ждем. Проходит некоторое время, получаем ответ: «Игорь Степанович, вы уже 2 недели как не работаете, приходите за расчетом». Ага, вон оно в чем дело. Ну ладно. Отправив запрос из мобильного приложения, он попадает в конфигурацию 1С Камин зарплаты версии 5.0. В случае, если это информация об остатках отпусков, либо расчетный листок, ответ сформируется автоматически и отправляется сразу на мобильное приложение. Если это справка 2 НДФЛ, либо произвольный текстовый запрос, то этот запрос просто дожидается обработки сотрудником бухгалтерии и отправляется на мобильное приложение. Второе приложение — это инвентаризация государственного учреждения. В нашем проекте единой централизации бюджетных учреждений возникла проблема инвентаризации основных средств с помощью ТСД. Бывали случаи при обновлении БГУ и устаревании драйверов ТСД, они просто прекращали работать. Поэтому ЦБ приходилось связываться с разработчиками и исправлять эту ситуацию. Также автоматизировать процесс инвентаризации изъявило желание несколько организаций. А использовать ТСД они просто не хотели. Поэтому и здесь мы подумали, а почему бы нам не сделать мобильное приложение с расширением БГУ, да, чтобы все это еще в облаке работало? Действительно, почему бы и нет? Ну, мы и сделали. Мобильное приложение работает в связке с расширением для БГУ 2.0 не только на локальных машинах, но и в облаке. Расширение позволяет настраивать обмен между мобильным приложением, указывать ответственных сотрудников за проведение инвентаризации мобильных пользователей. Данные инвентаризации поступают на мобильные приложения, где сотрудники с помощью сканирования штрих-кодов либо просто ввода вручную данными производят инвентаризацию. При проведении инвентаризации они отправляют все данные обратно в бухгалтерию, где автоматически рассчитываются излишки и недостатки. Кстати, недавно мы подавали заявку на сертификацию 1С совместимо расширение. Нам было отказано, потому что расширение работает вместе с мобильным приложением, которое пока не сертифицируется, что сказывается немного на продвижении продукта. Вот. При разработке личного кабинета у нас выработались некоторый функционал, который мы использовали при разработке инвентаризации государственного учреждения.
Первое, о чем необходимо подумать, это обновление наших приложений. Иногда возникают некоторые такие ситуации, когда нужно заполнить новый справочник какими-то данными, перезаполнить существующие данные под новую структуру хранения и прочее. Поэтому мы написали такой функционал обновления с чем-то схожим из BSP, но намного-намного проще. Позволяет производить первоначальное заполнение, выполнять обработчики обновления при обновлении на определенной версии и автоматически отображать описание изменений системы новой версии. Данный функционал можно использовать в любом мобильном приложении, что ускоряет его разработку. Также в наших двух приложениях используется обмен с конфигурациями 1С, поэтому мы также при разработке инвентаризации использовали наработки личного кабинета. Это обмен. Мы производим обмен по нескольким путям. Это веб-сервис через Яндекс.Диск, email и через файл. Почему так много способов? Все зависит от того, может ли организация использовать интернет, может ли она опубликовать веб-сервис и так далее. Нужно учитывать все варианты. Естественно, в личном кабинете сотрудника обмена через файл нет. Просто я не представляю, что я прихожу в бухгалтерию своим телефоном, да, Леночка, я вам тут набросал запросов, она ни слова больше и достает свой шнур. Нет, это не работает. Вот. И последнее, на мой взгляд, интересное, опыт интересный, как уже было сказано ранее Рарусом, интерфейс с помощью HTML и CSS. Мы тоже прибегли к этому, потому что 1С очень хорош в плане реализации бэкэнда, да, внутри, но с интерфейсом хочется чего-то большего, чего нельзя сделать на 1С. Поэтому, используя поле HTML документа, можно делать вещи, которые позволяют совершить все, что хочешь, просто что душе угодно. С помощью 1С мы можем обрабатывать нажатия на поле HTML документа, а с помощью JavaScript мы можем эти нажатия эмулировать, что позволяет сделать классные вещи. А используя различные популярные UI-фреймворки, мы получаем довольно широкие способы, возможности по созданию интерфейса. На этом у меня все. Спасибо за внимание.